Да нет никаких секретов. С нами Путин и Бог. Вот они видят камеру, они боятся сказать что-то такое. Живя на русской земле, бояться невозможно. Нас хватает, земля, ресурсы, все есть. Теперь не осознаем всей проблемы в нашем государстве. Это проблема с головой. Да при таком президенте мы ничего не боимся. Ну, такая фигня, я фиг его знаю. Чего вы боитесь, живя в России? Боюсь не реализоваться, наверное. Это единственный страх сейчас, да. Отсутствие будущего, не знаю. Уезжать не планируете? Ну, я тут такое дело, что я просто хочу быть врачом и учиться на врача. И с российским образованием врачу очень сложно будет работать за границей где-то, поэтому, наверное, у меня такой возможности на постоянной основе не будет. Да при таком президенте мы ничего не боимся. Он нас выведет на правильный путь. Так что вот такие наши мнения. Я не знаю, как молодежь думает, но мы, вот такое старшее поколение, такого лучшего президента мы не видели. Нет. Вообще ничего, никаких страхов? Только глобальных катастроф. Типа и пандемии и прочего. Все остальное у нас хватает, земля, ресурсы, все есть. Кто хочет, тот зарабатывает. Нет. Не чувствую себя в безопасности. Боюсь ли я? Нет. Вообще ничего? Вообще ничего. А чего бояться? Ну как-то вот свобода, слово, мысли. Нет. Вообще ничего. Чего вы боитесь, живя в России? Я ничего не Сложный боюсь. вопрос. Пчел боюсь. Ничего не боюсь. Ничего им бояться. Да. Он наоборот рад, что приехал к нам в страну. Как живет счастливо человек. Да. Мы как спокойно Мысли живем, не такой не боимся, было, да. То есть вообще ничего не боитесь? Вообще ничего, да. Может, мы, по крайней Бой мере, не боимся. осознаем всей проблемы в нашем государстве. У меня возраст уже не тот, чтобы бояться. А почему именно в России? Вопрос странный. Это проблема с головой. Есть категория людей, всего боятся, независимо от времени и места. Вы не боитесь? Вперед, только вперед. Вообще ничего и... Совершенно. А как так у вас получается? Расскажите. Какой-нибудь пример можно привести, чего боюсь, не знаю. Например. Чего вы боитесь, живя в России? Ничего. Вообще ничего? А что поменяется? Что было, что стало, все одинаково. Ничего не меняется. Так же нельзя. С этим мы всю жизнь живем, и ничего не меняется. Ну, такая фигня, я фиг его знает. Что нам делать? Что, жить? Терпеть, молчать? Я без понятия. Боюсь. Вы знаете, после 90-х я вообще ничего не боюсь. А живя в России, чего-то бояться, я не знаю, кем нужно быть. Для того, чтобы бояться в России. Я не боялся это в 70-х, 80-х годах. Всегда говорил то, что думаю. И никогда не думал ни о ФСБ, ни о КГБ, как тогда говорили. Не знаю, может быть, меня Всевышний берег. Но это было так нормально, абсолютно. То есть, живя на русской земле, бояться невозможно. Вот вы говорили, что думаю, а вот сейчас многих людей, которые говорят просто, что они думают, сажают в тюрьму. Вы понимаете, думать можно обо всем, а вот говорить нет. Если вы порочите армию, то вы нарушаете закон. Если вы порочите президента, вы нарушаете закон. Я не сторонник Владимира Владимировича, но я никогда не буду порочить своего президента, поскольку его выбрал мой народ. Нет, вроде ничего не боюсь. Вообще? Вообще. Поделитесь секретом. Как жить и ничего не бояться? Да нет никаких секретов. Пока, может, не дорос еще. Да ничего я не боюсь. Чего я могу бояться? Нет, я ничего не боюсь. Мошенники, они везде есть, не только в России. Они же везде есть. Поэтому тут, надо быть осторожнее мошенников, чтобы не попасться мошенникам на удочку. Мы много проводим таких опросов на разные Да. темы политические.
Я вне политики, я аполитичен, я ничего не знаю, мне ничего не Может, нужно. потому что они еще вас боятся того, что вы с камерой? Ну, и, если честно, мне кажется, некоторые люди просто, вот они видят камеру, они боятся сказать что-то такое. Или, может быть, просто кто-то не хочет в будущем иметь какие-то проблемы. Не, ну и навряд ли, вы же не с Первого канала, навряд ли тогда это какие-то возымеет последствия. Но просто люди, некоторые просто в открытую не хотят об этом говорить вообще. Как вот вы сами боитесь ли чего-то, живя в России? Я нет. Я законопослушный гражданин. Я не нарушил в своей жизни ни одного закона Российской Федерации. Ни новых, ни старых, никаких. Вот. А если лайкнете что-нибудь не то в интернете, тем самым нарушив какой-нибудь новый закон? А я не знаю, что я такое могу лайкнуть. Ну, честно вам скажу. Ну, вроде я как-то ничего такого противозаконного не лайкаю. Но я, конечно... это очень глупое сейчас выражение было бы, что если бы я был на месте там того-то, я бы сделал то-то, но на самом деле мне кажется, что легкое смягчение нашей цензурной политики никому бы не повредило. Нет, наверное. Наверное, нет. Нет. Как-то свобода, перспективы, реализация. Все у вас хорошо с этим? Хорошо. Все хорошо. Очень хорошо. Ну, я, честно говоря, нет. В общем-то. Если только банки обанкротятся. А так все вроде нечего бояться. Ну, не знаю, чего боюсь. Как бы... Ну, иногда страшно то, что у вас сейчас что-нибудь с войной произойдет. А так, наверное, не сильно чего-то боюсь. Нет, с нами Путин и Бог. До свидания. Уже все отбоялись. Уже нечего? Да, бояться нечего. 90-е прошли. И, наверное, еще идут, да? Все понимаете же, как говорят. Да, смотря к чему. Так-то мне иногда через дорогу переходить страшно. Потому что есть водители. У меня относительно недавно история такая была, где меня чуть не сбили. Так что все может случиться. Вот. Так что все. Не чувствуете себя больше в безопасности от всего, нежели боязнь, правильно? Да как сказать? Я просто понимаю, что бояться смысла нету, а не бояться тоже неправильно. Типа я опасаюсь многих вещей. Я стараюсь быть наготове ко всему. При такой власти, когда Путин, бояться нам ничего не надо. Может, и боюсь. И перечислять сейчас, что ли, смысла нету. Да нет, такого ничего не боюсь. Но обычные человеческие моменты, которые боятся все нормальные люди. Остаться без работы, стать инвалидом, вот такого вот. Да. Чего? Дальнейшего повышения цен и всего прочего. Это очень страшно. А еще? Холодильник и кошелек — это самое дорогое пока что. Поэтому такой-то боимся. А вы? Я ничего не боюсь. Он бесстрашный. Бесстрашный. Просто бесстрашный. Может, опасаетесь чего-то? Не, ничего не опасаюсь. Все спокойно, все хорошо. Ребята, боитесь чего-нибудь, живя в России? Нет, я спокоен. Уважаю действующую власть и все. Но если серьезно говорить, то, думаю, все, чего боится либеральное сообщество, я боюсь того же. Вы уверены в том, что все, что делает наша власть, это правильно? Полностью. А на чем основываетесь? Назовите правильное последнее решение власти. Любое решение власти — это правильное. Почему? Потому что мне так говорят. Кто? Все. Все кто? Родители говорят, новостях говорят, все хорошо, все правильно. А мыслить самому не пробовать? Не хочу, я глупый. Уверены? Да. Зачем мне мыслить самому? Пусть за меня думают, пусть за меня решают. Так а будущее ваше же, не их, не тех, кто за вас решает. Я доверю свое будущее умным людям.